Зачем я взялся за эту плитку? Вот это все нужно сначала разложить, потом вложить на камин. Успокойся. Ты тоже успокойся. Я тебе все покажу в этом видео, как тебе нужно это все сделать. Как здесь подрезать швы. Посмотри, ну что это такое? Ну как ее положить? И что ее? Нужно еще раз рисовать. И то, что плюс заказчик сказал, чтобы было без швов. Ну, то есть, еще нужно по кругу ее пилить. Ты успокойся, я тебе сейчас все расскажу, как я буду укладывать камин. Будем ее укладывать керамогранитом. Для начала, значит, мы подобрали узоры, куски плитки. Здесь вырезаем по 45 градусов. Сюда будем ложить, сюда и сюда. Значит, так, с чего начнем? Начнем мы, значит, с подбора узора. Вот мы подобрали вот сюда. Я уже здесь заготовочки сделал. Всю плитку нужно запилить со всех сторон. Вот здесь. Вот здесь 120 черепашка. Есть 80, есть 50, куча разных. Я мокрорезом вообще не режу. Значит, есть вот это. Для чистового реза нужна для угла 45. Значит, перед тем, вот мне на камин также нужно углы 45. Я вам сейчас покажу. Значит, это мы везде все прорезаем. С помощью булгарки. Далее черепашку. Сколько вам прошли? Далее, чтобы у нас был бесшовная плитка, чтобы срезать вот эти такие напуски для шва. Значит, потом проходим вот так вот, ровно. Это подпилили для того, чтобы было проще снимать. Зараз легонцово хова прошли. Далее берем 120. Все. И так каждую плитку. Перед самой укладкой плитки я поклеил сетку. Сейчас, после сетка высохла, я загрунтовал. Это делать обязательно. После грунтовочки наносим под гребенку. Ну, у нас камин был уже ровный. Наносим просто клей под гребеночку. Далее нарезанную плитку начинаем просто клеить. Ну, нужно немножко позаморачиваться, уголки подрезать, примерить. Все, чтобы было четко, ровно. Ну и аккуратно, соответственно. Потому что заказчики нынче очень хорошо за всем смотрят. Приступаем к верхней части камина. Значит так. Одну плиточку я разрезал. Вот смотрите. Угол 45. Значит, так, у нас так идет. Я ее сделал с одной плитки. Видите, вот так сделал. Далее я зарезаю вот ее так. Как бы у нас здесь заказчик захотел еще заливать. Вот, собственно говоря. С одной плитки, чтобы был рисунок одинаковый. Вот сюда. Далее приступаем. Далее, так как я вам говорил, мы зарезали все швы, загрунтовали, намазали клей. Далее начинаем ее укладывать. Ну, это не так просто, как кажется, но это понятно. Нужно позаморачиваться, когда клеить. Смотрим, все запоминаем и будем делать себе. Ну, нужно постараться и напрячься, это займет несколько дней. Так, вот такой у нас вышел камин. Ну, пришлось немного поработать. Значит, полка темнее, плитка под мрамор. Везде угол 45. Еще нужно силиконом будет пройти. Так, впрочем, неплохо вышло. Здесь тоже швы резали. Но сюда должна еще быть перегородка. Решили, чтобы не было видно вот этого засова, задвижку. Будет такого самого цвета, как здесь.